Последние листья упасть не успели, покрыл белый иней и первый снежок. Сверкают снежинки, словно алмазы. На лужах застыл совсем тонкий ледок. Дети играют снежки возле школы. Легкий мороз щиплет щеки и нос. Жаль, что звонок прозвенел очень громко, собрал всех ребят и позвал на урок. Зимняя стужа длится недолго, так как на юге тепло круглый год. Скоро каникулы, праздник у елки, много подарков сулит Новый год.